Мы на автовокзале в городе Севастополь. Сейчас уезжаем на автобусе в 9:10 до Судака. В Судаке будем пару дней отдыхать, тоже снимать, показывать вам красивые места Судака. Вот так вот выглядит автовокзал. Сегодня погода еще испортилась, так что хорошо, что мы уезжаем. Вчера успели все посмотреть, хорошую погоду, покупаться. В Судаке вроде сегодня обещают тоже пасмурно, но без дождей. Мы на автовокзале в Симферополе приехали. Промежуточная остановка до Судака. Сейчас остановка 10 минут, санитарная, так сказать, и мы поедем сразу обратно. Там у меня за спиной вокзал Симферополя. Красивая башенка, там здания проезжали тоже. Мы приехали в Судак, мы сейчас на автостанции, вызвали такси, ждем, поедем сейчас в отель, заселимся, потом по времени уже будем смотреть, либо поедем в Генуэзскую крепость, либо в Новый Свет, либо попробуем успеть туда. Да, погода хорошая, хотя по дороге из Симферополя шел дождь. Там вдалеке Генуэзская крепость. Мы в Судаке заселились в отель. Сейчас спустимся к морю, пообедаем и пойдем на нее поближе посмотреть. Большая ялта на большом теплоходе. Море. Мини-бой по Черному морю. Вы посетите, не бывает у нас свободного времени. Вне стороны у нас получится прямо город.
Ялта. Вот есть. Вот.